Ми сьогодні знову в нечередний раз їдемо в Красногорський монастир. Автобус великий, набрало 72 чоловіка, бажаючих дуже багато, і, як то говориться, виборів немає, але він завжди з людьми, завжди з нами. Аби не Арай Краквич, було б дуже погано. Але я хочу ще подякувати міського голову Анатолія Васильовича Бондаренка і секретаря Радуцького Олександра. Дійсно, всі люди в південно-західному районі, особливо мікрорайон Перемога, бачать, як голова і секретар все-таки на сьогоднішній день працюють. Видно, що на сьогодні Євродвори ремонтуються чи як вони. Робляться, це Тараскова, 11, Тараскова, 13, Ярославська, 22, 24. Люди дуже вдячні. А також проводиться капітальний ремонт дороги по вулиці Ярославська і Тараскова. Дійсно, движення є і дуже хорошо. Ділася двори, асфальти, євродвори. І найкраще, що Миский голова Анатолий Васильевич, секретарь Миской рады, рады Радуцкий постоянно ездит, постоянно контролирует работу. Это очень приятно, это не было, сколько я себе помню, не было, что какой мер ходив и проверял работу рабочих. Они постоянно ездят, постоянно смотрят. Реально тоже богато. Вот если по Юго-Западу, Ярославский почти под, подремонтировали, Тараскова. Двори, заезд на Гайдара, Евродвори делают. Так что, дуже приемно, что реально двига есть. Дай Бог, если так пойдет, за несколько лет не только этот район, а по всему городу закроются дыры. Все двори. Реально, деньги есть, деньги недостаточным, скажем так, заходят, если достаточно, сразу все сделали. Но за несколько лет и дороги, и двори будут в нормальном стане, как были раньше при Советском Союзе. Деньги заходят, деньги есть. Так что благодаря одно другому предприятиям, предпринимателей, городской бюджет, деньги заходят и оттуда идет, уже дворы, зарплаты и все остальное. Как на вашу думку поведенка до каких предприятий по отношению до Веконкома? Здесь, понимаете, здесь надо подойти более жестко, не знаю, это лично мое мнение, жестко проверять всех и всю, потому что я богатех знаю, то, что кричат, а людей не оформленных, их законно поставили, сколько лет не платят. Люди, если платили до последнего момента, их можно понять и оформлять. И есть руководители, которые кричат и первые свои ларьки. Вроде народ за собой тянут, а свои первые очередь. Тогда, ребята, станьте все вместе. Соберитесь, отдайте бумагу. Не то, что свои первую очередь, а потом других как будет. Если вы так за людей думаете, как вы кричите на телеэкранах, если гуртом, то гуртом. А то кричат свои первую очередь. А остальной простой народ как бегов, так и будет бегать. И не понимает, как его оформить. Так что и мне не нравится, мне, честно говоря, не понравится и труна. Ну зачем, э, по всех телеканалах, ну, ну дети смотрят, чему вы учите, спорьте-спорьте, говорите-говорите, ну Труна к чему, На ну, мне такие вещи не нравятся, это лично мое мнение, я это не сделал. Бы. а их как хотят. Ну вы продолжите опековаться районом, что да. за остальный час вы сделали? Да, скажи, что не сделали. Вот если взять последние дни, дав 28-ю школу помощь, а они сами скажут, э, садик 26-ю, песок завез, людей так помогаю, какие, какие проблемы есть, решаю. Прошу, что что-то делали, суп, город помогает. Ну, как всегда, ничего не поменялся, я говорю, ничего автобусы отправляю. Ну, шесть, что Больных помогаю. Чем больше я говорю, тем больше обращается. Так что даже не хочу говорить, что делать. делаю. Детей Черкасского района помог тоже. но грамоту вчера принесли. Смелянского района будут ехать. В море первый раз. Дети, сколько радости было. Кошмар. Часть помощи моей есть. Так что... Як працювали, так і працюємо. Я звертаюся до Анатолія Васильовича від всіх мешканців. Дякую йому за те. Але Анатолій Васильович, у мене дуже велика проблема в моєму мікрорайоні. Процвітає аброзія і бур'яни. Якщо раніше був СУП, і двірники були в Субові, зараз на сьогоднішній день в приватній структурі у нас сім нічийних територій. Тобто Те, території міської ради це Ярославська, 2 Ярославська 7 сквер імені Героя Чорнобиля, це 30 років перемоги, 56, це біля 300-ї аптеки. Анатолій Васильович, звертаюся до вас, до вас, Радуцький Олександр, і прошу допомогти у вирішенні питання кусіння бур'янів, особливо амброзії. Дуже вдячна буду за те, що ви нам допоможете. Ну, вже давно люди просять, що в Югозападі додавали тролейбуси, що їздили. Тільки що голова комітету сказав. что люди очень просят, что это самое. Ну, я лично тоже письмо напишу и попрошу Анатолию Васильевичу, э, чтобы помог этим вопросам, что добавить в Юго-Западе троллейбусы. Район большой, людей много, Луначарка, ю, э, Ярославская. Реально требует еще троллейбуса, что людей много. Не автобуса, потому что Сейчас троллейбусах делали бесплатно студентам и школярам. Так что хотелось бы, чтобы этот сюда тоже дошел.